Вы думаете, что я сейчас скажу, что они их не едят? Да нет, они как раз их очень любят и никогда не откажутся, прям как я. Но прикол в деталях. Еще в 1936 году был проведен эксперимент, чтобы понять, какая еда больше всего привлекает обезьянок. И бананы всегда были на втором-третьем месте. На первом всегда был виноград. Но и это не самое главное. Тут написано, что большинство людей подумало бы, что обезьяны больше всего любят орехи. Серьезно? Хоть кто-нибудь в современном мире будет представлять обезьяну, которая ест орехи? А все потому, что в те времена, судя по всему, еще не было такой ассоциации с бананами.